Во время того же чихания останавливается ли сердце на мгновение? Да или нет? Сердцебиение поддерживается непрерывным электрическим сигналом, который регулирует его работу, и поэтому никакие внешние физические факторы на него повлиять не могут, типа чихания. Однако в этом мифе есть маленькая доля правды. Если резко изменяется кровоток и его давление, то сердцебиение может несколько замедлить лишь свой ритм, и может показаться, что сердце остановилось, хотя оно не останавливается. Дефибриллятор не используют, когда сердце уже полностью остановилось. Это показывает только в фильмах. Когда идет неправильная фибрилляция желудочков сердца, то дефибриллятор нужен, чтобы остановить сердце. И на короткое время, затем оно перезапускается само, есть такой шанс, и снова забьется с нормальным ритмом.